Всего-то стоило нам приехать, да? Напугали их, короче. И все. Диагоналка. А куда ты поехал? Самое главное, зачем, блин? Давай, давай, руль выкручивай газовый, все. И морду у тебя выкинут как раз сюда. Да еще давай назад. Что, еще нет, да? Да, давай. Что, прямо? Не, немного левее. Он это имел в виду. Да все. Ебашь от тебя. Падай.